твою мать. Давай, давай, давай! Ай, эх, нихуя, блядь! Ай-яй, блядь! Пиздец! Чё? Нам же зеленый, куда же ехал? Ёб твою. Пиздец. Пиздец. Надо стать, может помочь выкинуть его. Здесь стирать-то полно. Ой! Сволочь, а! Совсем, что ли, уже? Ну, ты спокойный. Блять, ты долбоёб, нахуй! Это вы придурки, блядь. Нахуя ж его там остановили, блядь? Идеологически люди, которые играют в политику, называют себя писателями.